Пол второго. В автобусе? Пол второго. Пол третьего. второго. Пол второго. Пол второго. На выходе, да. Да? Столице, а зайдем, по пол, второго, пол часа. А в ресторан я провожу по панилу. Пол второго. Заговорились? Да, да, да. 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 я, я, с... С... я, нет, не я не хочу посмотреть предупредить. Не если... если... uh -huh. Я специально вас подожду. Вот, во первых. Бегать через магазин. Выходите, кем не говорите. В основном мы заезжаем мы заедем на фабрику Алипастова на западном берегу Нила, там продаются сувениры. Uh -huh. да? И... Нет, здесь не настоящие проблемы в деньгах. А и обманывают. А это самое главное. Okay. да? И... А что это такая здесь? Все. Как новые, да? Там брама? Да. Он там обломанный конец. Кроме головы, как туда. Обелиск. Да. Это кажется, его... Ой, ой, слушай. Она же целиком. Уже Саш, голову тяжело. что надо ее строили, чтобы она была видна с того берега. Там хочу тут построила свой храм, но нас почему-то в него в этот раз не повезут. Потому что, наверное, мы заворачивали в Дендеру. Тогда действительно ссады именно здесь? Там. Нет, сарам. Копают, строят. И жить, это было в песке. Да. Что у нас? Сейчас 12, 12, 12. минут. Вообще, да. Ох, тут 4 фигуры. Каждый гид показывает свою как бы любимую часть храма, но этот что-то только рассказывал. Блять, там эти. Пошли вот сюда. Это же камень, базак, целый да. кусок это припереть его 550 долларов. Древние да. времена, 3000 лет назад. 550-то, как 55 килограмм. И поставить на еще горещий Да. И просто горещий горещий боку положить, да? А заметила, не обращаю внимание, он говорит, что в египтяне были люди 4 метра, 3 метра. 3. Нет, он сказал, вы не думайте об этом, что они были 3-4 метра, они были обыкновенные люди. Они были обыкновенными люди.